Приветствую всех наших глядачей в эфире Вести «Тема дня» и мы продовжуємо цикл программ, присвященных розвитку мовления. Нагадаю, під час попередніх наших зустрічей ми детально торкнулися розвитку мовлення у маличі та підлітків і сподіваюся стали корисними для тих, хто нас дивився. Тема ж нашої сьогоднішньої програми логопед для дорослих або чому розбиваються мрії. Чому таке формулювання усе просто, як часто ми чуємо від знайомих або навіть говоримо самі? Я хотів стати ведучим, співаком, актором, але Мрії розбилися через певні дефекти мовлення. Усе це можна виправити і зробити це не пізно ніколи. Це точно знає і доводить щоденною роботою. Наша гостя Ірина Коваль, керівник центру розвитку та вдосконалення мовлення «Лаліо». Вітаю вас, в гостях. Добрий день, доброго дня. Ми знову ж таки нагадую, вже в чергове в цій студії говоримо да. про розвиток мовлення. І ми підготували невеличку відеовізитку, з якої видно, що дійсно в лаліо займаються дорослі. Це заняття приємні, цікаві і корисні. Давайте подивимось. Увага на екран, звісно. Центр розвитку і вдосконалення мовлення Ірини Коваль Лаліо був створений в березні 2007 року, грунтуючись на ідеї, що якісних і швидких результатів у всіх охочих можна досягти в цілеспрямованій індивідуальній груповій роботі. Метою центру є поліпшення якості життя людей, доступністю і радістю спілкування. Саме тому центр носить назву Лаліо, що в перекладі з давньогрецького означає мовлення, говорити, спілкуватися. Центр розвитку і вдосконалення мовлення Ірини Коваль Лаліо це багатофункціональний. Навчально-консультативний центр для людей будь-якого віку, який об'єднав наступних висококваліфікованих фахівців: логопеда, дефектолога, психолога. Всього в центрі 14 висококваліфікованих фахівців, завдання яких допомогти клієнту, який звернувся, поліпшити мовлення незалежно від віку. Тому виділилося два основних напрямки роботи для дітей і для дорослих. В основі роботи центру лежить колективний принцип. З кожним клієнтом, що звернувся в центр, індивідуально працює педагог. Прину. Обхідності, незважаючи на велику кількість фахівців і їх кваліфікацію, вони готові порекомендувати консультацію вузькопрофільного спеціаліста, медичного або психолого-педагогічного напрямків. За результатами і рекомендаціями, отриманими від фахівців, складається індивідуальна програма щодо поліпшення мовлення. Фахівці з центру Лалію підходять комплексно і поетапно до питань поліпшення якості мовлення. Починаючи з виявлення мовленевих особливостей клієнта, потім постановки необхідних звуків а в подальш що найважливіше використання нового навику в повсякденному мовленні? Центр Лаліо веде активну зовнішню діяльність, бере участь у ярмарках і фестивалях, благодійних аукціонах, проводить безкоштовні майстер-класи для всіх бажаючих. Так само центр щотижня проводить безкоштовні тренінги і семінари з питань поліпшення розвитку вдосконалення мовлення. Клієнти, які звертаються до центру, отримують набагато більше ніж просто консультації фахівців. Акції майстер-класи, підтримка фахівців, це те, що відрізняє центр ла. Альо на сьогоднішній день центр лаліо допоміг більше трьом тисячам сімей. Спілкуйтеся задоволенням і Нехай люди вас розуміють. Пані Ірино. Ми подивились, побачили, як виглядає заняття для дорослих. Коротко так у фотографіях, але на мою думку, вже видно, що це яскраво, цікаво і корисно. Розкажіть, будь ласка, ось прокоментуйте ці заняття. Як все це відбувається з дорослими? На деле ми не устанавливаем ніяких временных проміжутків і временных рамок. Для нас самое главное помочь человеку у. усовершенствовать собственную речь. Все зависит от мотивации. Если человек действительно имеет желание улучшить качество речи, обращается к специалистам, мы тогда ставим цели, задачи и идем к этим поставленным целям, но только совместно. У каждой успешной фирмы, организации есть такая книга властных рекордов. Я думаю, Лаля, она так само да. есть. Есть вопрос, какой самый старший клиент приходил до центра Лаля? Да, конечно, книгу отзывов мы ведем, это отзывы на нашем сайте, люди могут зайти, посмотреть, увидеть их, почитать, иногда даже ставят себе диагнозы по результатам тех отзывов, которые читают. Самый старший клиент ⁇ это мужчина 64 лет, собственник компании, который в один момент узнал, что за спиной его передразнивают сотрудники, он неправильно произносил звук Р. Поэтому, придя к нам, он озвучил эту проблему и задал такой четкий, твердый вопрос, где ответа другого не могло быть. Мы справимся? Естественно, мы справились и пришли к поставленной цели. Добре, то есть я для себя делаю такой вывод, что главное – мотивация. Сколько бы тебе не было лет? Абсолютно мотивация. А что а еще а приводит взрослых людей до центра «Валео»? Если их жизнь кардинально изменилась, если сфера деятельности человека раньше лежала в одной плоскости, где люди мало общались с людьми, мало коммуницировали, особенно с разными людьми, занимались какой-то работой за компьютером или удаленно от коммуникации, если меняется сфера деятельности. Но вы же знаете, в любом случае можно произвести любую услугу, а попробуй продай эту услугу. Да? Можно произвести любое изделие, а попробуй продай это изделие. Для этого нужно владеть словом, уметь объяснить, что это, для чего, с какой целью, как это можно использовать, презентовать свой труд, свою услугу. Поэтому люди очень часто обращаются к специалистам, чтобы самостоятельно научиться презентовать собственные услуги. Скажите, пожалуйста, ласка, ось если ми мы будемо отслеживать сколько скільки детей приходит и і приходит взрослых, чтобы показать нашим нашому насколько наскільки активні активнее и взрослые люди? Да, статистика это великая сила, и в процентном соотношении это выглядит так: 60 процентов это дети от одного года до 16 лет. И 40% это люди от 16 лет, включая людей пенсионного возраста. То есть чуть меньше половины. По сути, когда люди, приходя к нам на консультацию, узнают, что мы работаем со взрослыми, они для себя иногда открывают Америку. Они шли, ну а вдруг шанс есть? А оказывается, шансы достаточно велики. Доброе. А вот скажите, пожалуйста, что были такие ситуации, когда батьки приводят детей до вас, а потом залишаются и сами? Что это себя и поправлять мовление? Да, так бывает достаточно часто, потому что когда родители, понимают, что их ребенок овладеет в дошкольном возрасте определенным навыком. И родители понимают, насколько это доступно и им самим овладеть этим навыком, и они действительно знают, что произносят какие-то звуки неверно, либо ошибочно, с искажениями. Занимаясь с ребенком, можно улучшить качество собственной речи, или отдельно посещая занятия у специалиста-логопеда, можно повысить качество собственной речи. Все, весь вопрос состоит в том, зачем, для чего, с какой целью, и готов ли человек трудиться над улучшением собственной речи. Вы знаете, я просто бачу такую картину, когда я обумала, просто запытывать у батьки, так, я же выправил, а чему в ТЭБ да. направильно. Самооценка так, поднимается, напомню. в глазах детей родители вырастают. Вы знаете, очень частые ситуации, когда ребенок, идя в первый класс, либо в дошкольном возрасте, начинает изучать иностранный язык. Тут же подключается мама и папа и начинает с нуля изучать определенный иностранный язык. На каком-то моменте времени родители сходят с дистанции, потому что в этой ситуации очень важна регулярность, ежедневность работы, ну и мотивация. Зачем я изучаю? Для того, чтобы чтобы использовать этот навык или для того, чтобы просто продемонстрировать, а я еще язык изучаю. да? Точно так и с улучшением звукопроизношения. Если человек четко определил, для чего ему это необходимо и готов ежедневно трудиться самостоятельно, поэтому возраст здесь не имеет значения. Добре. Я так понимаю, что ось все эти дефекты, особенности мовлення мы как багаж, такой тяжелый, сложный багаж тянем с собой с детства, а вот какие они? Можливо, я живу собі, мне комфортно досить, поки нічого в моєму житті не змінюється, но все-таки дефект есть, колись я зверну на него увагу, або звернуть на не так на него? Ну, вы знаете, как любят говорить врачи: нет здоровых, есть недообследованные. Да, мы тоже этот, эту фразу иногда повторяем. И когда человек занимается просто самокопанием, мы пытаемся разобраться, зачем ему, для чего ему. Еще раз, переходим к вопросу мотивации. Если действительно на данном этапе жизни, в профессиональной деятельности, человек мог бы достичь гораздо большего, либо показать более высокий результат, в своей работе, а особенности звукопроизношения создают в этом препятствие, конечно, лучше улучшить качество речи, поработать индивидуально со специалистом. Достаточно одной консультации, чтобы разобраться в этом вопросе. Необходима ли помощь специалиста, или человек самостоятельно может улучшить вот эти незначительные особенности, или действительно нужны регулярные ежедневные занятия, но ни в коем случае не со специалистом ежедневные, ежедневные самостоятельные, а со специалистом достаточно заниматься 2-3 раза в неделю. Ось ви трошки, ви навіть випередили моє запитання, а скільки займає е, часу корекція у искладнейших, на выпадах и головных в поравнении с детьми. Кто же хапает, на дня краще, малыше, чем Ну Да, действительно, дети гораздо быстрее, дети более пластичные. у детей все освоение идет через игровую деятельность, и, как правило, детей за ручку приводят родители. Тут мотивируют и специалист игровой деятельности, ну и собственный человеческий фактор, и родители. Ой, ты молодец, у тебя все обязательно получится. Когда же начинают работать взрослые, очень важно, чтобы не угасла эта мотивация. Очень важно, чтобы мы взрослых клиентов, которые начали работать над исправлением собственной речи, поддерживали, хвалили, поощряли за их усилия, за их старания. Очень хорошо и продуктивно такой критерий действует, как видеозапись или аудиозапись на начальном этапе, промежуточном и финальном. И человек видит динамику, как он двигается. Эволюция, да? Абсолютно, абсолютно верно. Это критично по отношению к себе и видя, с какими показателями человек пришел, каким он перешел, и насколько ему комфортно использовать новый навык повседневной разговорной речи. Зрозуміло. А как проходит занятия для взрослых? Мы помним, что дети и подлитки – это игры все да. какие-то такие, очень насыщенные интересные занятия. С взрослыми вы так само играете, или формат инши? Нет, ни в коем случае. Со взрослыми, во-первых, это мотивация, во-вторых, это отношение с человеком, человеческий фактор. Если нашему клиенту приятен тот педагог, с которым он работает, если комфортно, если завязались вот эти вот межличностные отношения, ну, на уровне педагог-ученик, да, то тогда идет динамика, когда идет уважение друг к другу. В любом случае, у у нас всегда вызывают уважение взрослые люди, которые приходят и хотят изменить качество собственной речи, а автоматически качество собственной жизни. То есть это уже вызывает уважение. И когда человек трудится регулярно, он пытается быть к себе внимательным, требовательным, ответственным, регулярно приходит на занятия, выполняет домашние задания и рекомендации, которые заключаются только в том, чтобы продублировать все, что было сделано на занятии. Конечно, под каждого составляется индивидуальная программа. И с каждым мы работаем индивидуально только по его специально прописанной программе. И в том темпе, в каком человек идет, мы стараемся только поддерживать и мотивировать, чтобы мы цели достигли совместно, как можно быстрее. Это, собственно говоря, в наших интересах. Потому что взрослые очень часто разочаровываются, исходя из той ситуации, а вдруг, а вдруг не получится. Как только есть явная динамика, явное ощущение успеха, Хочеться ще більше, інтенсивні, регулярні, ми ну, всім миру продемонструвати свої способності. Ми трошки хочемо, щоб нас похвалили, так? Абсолютно. Ми к тому привыкли. Це є человека, отримати похвалу, бути вдячним за похвалу. Пані Ірину, коли я готувалася до програми, то дізналася, що для мене це було відкриттям, що мовлення можна. Зламати, порушити ось протягом життя, тобто навіть ось ці дефекти ми несемо з собою не з дитинства, а трошки угу. пізніше набуваємо. Так це може бути травма, це навіть перебудова ось мовленевого апарату, все що завгодно. Там дуже багато причин. Розкажіть, будь ласка, як з цим ви допомагаєте боротися? То, и, да, заново, то, о чем так? вы говорите, это действительно правдивая информация. И в процессе жизни у человека происходят э, анатомические изменения, uh -huh. бывают действительно травмы, операции челюстно-лицевые, бывают ситуации, когда проведено протезирование зубного ряда, когда зубы выглядят в идеальном состоянии, да, но при этом чуть-чуть на миллиметрик они... Uh -huh толще да, того естественного зуба, который был изначально. И, естественно, может появиться небольшой призвук. Есть люди, которые раньше не говорили очень много, а в какой-то момент времени начали проводить лекции выступать преподаватели, тренинги, очень много проводить тренинговых мероприятий, где приходится очень много интенсивно говорить. В этой ситуации это не только звукопроизношение, это еще и речевое дыхание поставлено. И ставят речевое дыхание именно специалисты логопеды. Нам надо четко разделить, есть физиологическое дыхание и речевое. Вот этому мы учим человека. И человек учится слышать, чувствовать, слушать себя. И очень важно, чтобы взрослый человек на том, том этапе времени, когда он обучается э, лучшему произношению звуков, да, лучшему говорению, научился слышать себя, разницу между правильным и ошибочным произношением, чтобы он мог сам себя контролировать. Потому что на занятии здесь присутствует специалист, который исправит, поправит, подскажет. А в ситуации, когда человек выходит на публику, начинает выступать, под, подсказчиков нет, а наоборот есть факторы, которые могут сбить с толку, отвлечь или как-то увести в сторону от высокого качества, которого Чоловік достиг в протяженні заняті. Я хочу спитати вас щодо онлайн-курсів. Останнім часом вони надпопулярні. Можна навчитися плести з бісеру, навчитися гімнастиці, керувати машиною чи навіть літаком. Так нам допоможуть все це відеоуроки. десь у соцмережах, десь в інтернеті. Так само є й мовленеві кукурси онлайн. У чому різниця між заняттями з фахівцем, с логопедом і ось такими занятиями? Ну навіщо мені куди сіти, якщо я дома ввімкнув, Дивлюся и все добре. Анна, я не единожды слышала этот вопрос. И много раз к нам приходили взрослые люди, которые занимались по онлайн-курсам, в итоге они имеют какой-то навык, умеют правильно произносить те или иные звуки, умеют их технически правильно артикулировать, они могут использовать в бытовой разговор на речи. То есть овладеть навыком это только половина работы. Следующая половина работы 50% это включить полученный навык в бытовую разговорную речь. Когда человек 25-30-40, 40 лет говорил другим способом ошибочным и вдруг он научился говорить правильно ему очень трудно перестроиться вот здесь помощь специалисты как логопеды и специалисты психологи которые есть в нашем центре и помогают ввести полученный навык в бытовую разговорную речь Тут есть актория и практика абсолютно верно можно многому чему научиться но не владеть этим в совершенстве а люди-то хотят в совершенстве владеть этим навыком не просто быть обученным, но еще быть пользователем этого навыка и не задумываться, что мы говорим, как мы говорим, а просто говорить необходимый текст без того, что мы задумываемся над качеством речи. Это все автоматизм и э, работа со специалистом, с живым человеком, но не как на онлайн-курсах. Э, иногда бывают ситуации, когда длительные mm -hmm. занятия онлайн, да, по скайпу проходят, но все равно бывают искажения призвуки, да, не передает динамики mm -hmm. вот тех вот призвуков и дыхания речевого э, качества, да, чем тот человек, который непосредственно э, контролирует педагог э, клиента на занятии. я трошечки Все ж таки просідає на онлайн. Да, да, да. Все звісно від того, які ви цілі ставите. Якщо навчитися произносити звук, це одна ціль, достатньо онлайн курсу. Mm -hmm. А якщо навчитися произносити і використовувати, в ситуації, конечно, індивідуальна робота з педагога. Пані Ірина, на останок я попрошу вашу пораду для глядачів, особливо пораду. Чому? Тому що доросла аудиторія, дійсно ніхто за руку не приведе. Треба для себе самого все вирішити. Будь ласка, якась така. лаконично, але все же таки емка такая фраза для глядача. Для наших телезрителей хочется прежде всего сказать, если вы хотите улучшить качество собственной жизни, то начните с того, что изучите, что вам не нравится в себе, что вы хотите изучить. Обратитесь к специалистам, профессионалам, которые выслушают вас, выслушают все плюсы и минусы, узнают о ваших целях, задачах и подскажут, что вам необходимо сделать в той или иной ситуации. А вы уже сами примите решение, когда и как вам приступать к улучшению качества собственной речи. Мы гордимся успехами наших клиентов и мы рады, когда клиенты нам доверяют улучшение собственной речи. Поэтому работаем на радость и в удовольствие. В следующем году нашему центру будет уже 10 лет. За этот промежуток мы очень многим взрослым помогли и гордимся достижениями и Наших клієнтів і своїми собственними, дякую вам, пані Ірино. Я тільки приєднуюсь до цієї поради, поради від фахівця, і хочу сказати нашому глядачу: якщо ви сумніваєтеся чи боротися з мовленевою вадою, яка живе з вами вже довгі роки і стала такою собі рідною родзинкою. Фахівці кажуть однозначно: боріться, розвивайтеся і будьте нарешті успішними. У нас в студії сьогодні була експерт з питань розвитку мовлення Ірина Коваль, керівник центру розвитку та вдосконалення мовлення Лаліо. Ще раз дякую вам і до Бас нових. Зустрічей.